На підсумковій прес-конференції, даючи оцінку економіці країни, прем'єр-міністр Микола Азаров зупинився на ключових параметрах: це внутрішній валовий продукт, будівництво, середня заробітна плата, державний борг і звичайно газові питання. Країна змогла вибратися з економічної ями, не дивлячись на неблагоприємні умови. До того ж, вдалося змінити ситуацію з боргом. Підкреслив прем'єр, дальніше наращування довга в острову банкротству. а ее жители к обнищанию. Вот это мы должны абсолютно четко понимать. И поэтому в 2011 году мы добились существенного. Мы снова стали снижать соотношение долга страны к вау внутреннему продукту. В долларовом эквиваленте мы имели в 2008 году предкризисном 180 миллиардов долларов ВВП, упали до 117 миллиардов в 2009 году. И вот начали постепенно выходить из этой пропасти. 136 нарастили почти на 20 миллиардов в 2010 году, почти на 30 миллиардов нарастили в 2011 году. В 2012 планируем превзойти до кризисный уровень. А ведь э, это ВВП, это и прямая производная покупательной способности наших людей, я об этом буду говорить ниже. Це можливість государства инфраструктурные інфраструктурні возможность модернизировать модернізувати економіку, і это, к большому сожалению, происходило в условиях такого різкого росту цен на газ. Що ще прем'єр відніс до активів за 2011 рік на 44,5% збільшились іноземні інвестиції в економіку країни? Можливим це стало завдяки роботі нового податкового кодексу. Завдяки державній підтримці розвитку інфраструктури вийшла з кризи будівельна галузь. Окремо Микола Азаров зупинився на сільському господарстві. Ми пошли на зниження імпорту. і ви видите, що в отличие от 2009 года, когда была выдано лицензия на ввоз мяса в страну тонн. Мы на 20% уменьшили завоз мяса свинины, на 68% мяса птицы. и так далее. Это была сознательная политика поддержки нашего отечественного товаропроизводителя. В ценовом плане мы не допустили роста цен. Несмотря на то, что сократили более дешевый импорт, а мы по ценам на основные продукты питания не поднялись. Напротив, по целому ряду позиций мы снизили цены. Конечно, все это результаты определенной политики которая целенаправленно проводилась в области сельского хозяйства. И она будет проводиться. Замечу, что в этом году, в, в истекшем году, ушедшем, в 2011, были сданы крупнейшие зернохранилища в стране. По 50, по 100 тысяч. Овощи хранилища. В целом мы нарастили объем хранения на 300 тысяч тонн. И продолжаем дальше эту политику. Як зазначив прем'єр-міністр, інфляція у 2011-му мала рекордно низький рівень 4,6%. Середня заробітна плата в Україні в грудні складала 3054 тисячі гривні. Реальна купівельна спроможність досягла до кризового рівня. Соціальний блок збільшено виплати при народженні дитини, інвалідам, дітям, позбавленим батьківського піклування. Працює механізм надання субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, адже, як сказав прем'єр, президент поставив чітке завдання, тарифи для населення. Не Могу ли я, положа руку на сердце, сказать, что мы сделали все возможное для того, чтобы обеспечить выход страны из кризиса и надежный фундамент для экономического роста? Могли мы развиваться, скажем, 7-8-10% в год? Я бы очень этого хотел. Нам бы тогда быстрее удалось скажем, решать вопросы и с повышением жизненного уровня наших людей, который еще низкий, к большому сожалению. И у самого меня он вызывает неудовлетворение. Но, положа руку на сердце, я могу сказать откровенно и честно. Мы сделали все, что могли. В таких крайне неблагоприятных условиях воздействия всех внешних факторов, прежде всего, мы добились результатов максимально возможных. И это дает нам уверенность в том, что 2012 год будет уже годом увеличения реального благосостояния наших людей, реального развития нашей экономики.